Просто размер цветочка. Это какой-то футбольный мячик. Вот других слов у меня нету. Просто превзошла все ожидания какие-то невероятные. Очень интересные соцветия. Красивый цвет. Ну вот на будущий год будут вот уже из этих. Причем это ремонтантные все сорта. Буду под укрытием также их прикапывать. Не знаю, посмотрю под латник. В общем, под спанбонд. Ничего мудрить особо не буду.